Ребята, снова всем здравствуйте. Сегодня у нас Sportage G4 КД. Механика, полный привод. В данном случае давно таких не было экземпляров. Полный привод механика. 12 год. 176 тысяч по одометру пробег. Как вы все можете слышать, прекрасно это задиры, стуки-бряки. Ничего нового. Разбираем, дефектуем, все подряд мы не меняем и не советуем менять очень много китайских запчастей. Эти китайские запчасти ходят гораздо меньше, чем заводские, поэтому имейте это в виду, особенно это касается вкладышей. Очень много китайских вкладышей, зажимаешь их, вместо там 4-5 соток зазоров в шатунах получается в районе десятки зазор. Ну, то есть это, конечно же, никуда не годится. То же самое и про коренные. Совсем они... разные зазоры получаются, то есть в корне зажимаешь китайский вкладыш, и клиент нам привез вроде корейская коробка, но маркировка, видно, что это делано из Китая. Сами вкладыши, маркировка отличается. Зажимаешь, тут 8-9 соток, здесь там 15-16 соток, то есть это вообще ужас. Такое, конечно, ставить нельзя. В общем, ничего нового, разбираем, дефектуем, составляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование, делаем и все. ГБЦ у нас нет, а распредвалы живые, потертости есть, как обычно, небольшие, несущественные. Туки-туки. 3 задрата цилиндры, первый более-менее живой. Как обычно все это у нас дело происходит. Сейчас, кстати, там хвостовик на раздатке ручьем, по-моему, бежит. Все в масле снизу под машиной, именно с той стороны. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши, на насос. Ну что, мотор мы полностью разобрали, маленечко в мойке его отшоркали. Делать, конечно, капитально все это в блок. Вся эта коррозия под цилиндром. В мойке тут маленько следы, ну, это не страшно. Задиры практически во всех, кроме первого самый живой, и то он посерединке, это видно, задир есть, пошел. Давайте маленечко протрем перчаткой. И покажем еще разок. Вот так это все выглядит. 3 цилиндра абсолютно одинаково задраты со 2 по 4, а первый меньше всего. Но вкладыши у нас пойдут под замену. Насос тоже разобрали его сразу же, там мало что хорошего по вкладышу, по всем, и коренные шатуны у нас замена идет. Поршня. Слава богу, колено стандартный, то есть не поцарапано, ничего, все с ним нормально. Это у нас какой-то второй, на вид больше, ну, масло кидало. И первый, колечки забиты, поршня чернющая в районе колец. Все это подгорело. Сейчас распухарим головку, посмотрим на нее, составим список работ, список запчастей, отправим клиенту на согласование и будем заниматься восстановлением двигателя. Кстати, сцепление здесь под замену сожжено. То есть там уже живого места на нем нет. Как-то так. На этом пока все. Ребята, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас Sportage. Все готово. Блок у нас загильзованный. Почему гильзуем? Еще раз говорю, потому что 0,5 колец на эти модели, к сожалению, пока нет. НПР, ТПР и тому подобные вещи продаются. Они есть в продаже, но качество у них упало. И есть на них жалобы. Поэтому не рискуем. Именно корейский, Made in Korea, кольца, поршня Автовелт. Почему, опять-таки, Автовелт, а не оригинал? Оригинал приходит повально Китай. Ставить мы их не желаем. Как они себя поведут, непонятно. Автовелт проверенные поршня, хорошие, ставим их. А вот кольца именно Корея, именно оригинал. В общем-то все. Колено промываем очистителями спиртовыми, продуваем, промываем. Храповик, все отверстия, подачи масла. Все это дело надо хорошенько промывать. Полуподдон, поддон также отмытые у нас лежат. По поршням 4-5 соток зазор, в кольцах 2,5-3 десятки, в замках обязательно промеряем. И, в общем-то, как-то так. По-моему, здесь надо будет сейчас вкладыши, я еще не смотрел. Вкладыши, по-моему, подбирать там надо у нас. По насосу тоже не помню, все это у нас записано. Все машины, конечно же, я не помню их. Много, поэтому при сборке листочек смотрим, что да как, что делаем, что меняем, чтобы не гадать. Работаем. Ребят, ну что, блок у нас собранный, все готово, все хорошо. По вкладышам 3 сотки корень, в районе 5 шатунные. Шатуны ровные, никуда ничего не вытянуло. Кольца также подравнивать не пришлось, все замечательно, никаких царапин. Только свежий красивый хон и свежая маслица.
Видно, да? Насос собрали на свежем масле, прокачали его. В общем-то, сейчас снимаем, ставим маховик, сцепление, комплект новый, полностью оригинал у нас идет. Ну и монтируем все это дело на автомобиль, показываем вам уже ГБЦ. ГБЦ также полностью капиталилась. Работаем дальше. Ребят, ну что, блок установили, здесь маленечко продули, промыли. Первый, четвертый вывели вверх, поверхность полностью обезжирили, промежуток стоит. Датчик колена, помпа, все установили на место. Отверстие под ГБЦ болты, естественно, продувается при мойке блока. В общем-то, все понятно. Головка у нас вообще полностью капиталилась. Шарошили седла, фаски снимались, после этого притирались. Многие даже не понимают, что такое шарошить седла и снимать фаски. Фаска должна быть узкая, не должна быть она там 4-5 миллиметров. Некоторые что делают? Просто меняют клапана, притирают и все. То есть фаска остается широкой, естественно, это долго не проходит, сгорят клапана и начнет вести седло. Такого быть не должно. Надо снимать фаски, после этого только притирать. Ну, естественно, менять сальники и выставили зазоры. 0,3 выпуск, 0,2 впуск. Сама по себе ГБЦ ровная, фреза не потребовалась. Старую прокладку хорошо убрали, обезжирили. Все хорошо, все замечательно. Болты мобиловской смазкой промазали. Обезжириваем обычным растворителем. Брызгаем прокладку клеем. Слабые места вот эти вот промазываем герметиком. И начинаем протяжку. Пока протягиваем, по правой стороне собираем все остальное. Никаких нюансов нет, и все идет по плану. Работаем дальше. Ребят, ну что, протянули головку, установили распредвалы, еще раз пробежались по зазорам. 3 десятки выпуск, 2 впуск, все замечательно. По правой стороне по максимуму собрали. Установили полностью новый комплект ГРМ. Все по меткам, везде стоит. Башмаки, натяжитель, цепь. Обезжирили на поверхность. Клапана, сеточки ВВТ продуты. Установлены на место. Также передняя крышка отмыта, очищена, обезжирена. Сейчас мажем герметиком, сальник заменили. Устанавливаем ее, клапанная крышка и навесное. По навесному, по-моему, там все 3 ролика под замену у нас шли, что-то такое, сейчас посмотрим. Час-полтора машину будем запускать. Основной сток мотора мы собрали, осталось, как говорится, мелочь. Работаем дальше. Ребят, ну что, автомобиль у нас полностью собранный, автомобиль готов к первому запуску. Дроссель помыли, воздушный новый, воздушный был в усрань забитый, то есть прям капитально грязный, новый стоит сейчас. 3 ролика новых, обгонная муфта работала, ремень мененный. Так, что еще, какие нюансы? Да, в принципе, нюансов больше нет. Ремонт вышел под ключ, что-то в районе 185 тысяч за все про все. Ну, здесь сразу же учитывайте, комплект сцепления чуть меньше 30 тысяч, комплект оригинала. То есть, у кого автомат, можете вот вычитывать, и сумма вот такая будет получаться, в районе 150-155, в данном случае под ключ вышла. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 200-500 километров, замена масла. Потом раз 7000 его менять, опять B5, 5.30 максимум на лето. Никаких 5.40, 5.50 сюда лить нельзя. Они гораздо громче на нем работают. Ну и колечки, конечно же, не рассчитаны на это масло. На зиму нулевку, 0.20, 0.30. Чистота радиаторов и хороший бензин. Залог здоровья вашего мотора. Также не забывайте про воздушный фильтр. Здесь, говорю, он был очень сильно забит. Причем покупать надо масляный воздушный фильтр хороший, либо оригинал, либо хороший аналог наподобие МАНа. Салоны, без разницы, что ставить, как бы там невелика потеря, как говорится. Так, ну что, давайте будем производить первый запуск автомобиля. Как он у нас запоет, заработает. Оп, оп. Так. Кстати, тут скулится еще, тут какая-то проблема, разбита, сильно болтается. Еще когда загонял, обратил внимание. Так, климат выключили, давление есть, аккумулятор есть. Пробуем. Давление прошло. 5-я, задняя. Так, тоже есть. Выключили. Ну что, работает ровно, работает тихо. Самое главное, 12-й год, полный привод, механика, 176 пробега. Сейчас греем до рабочей температуры, прогазовываем, смотрим все прокладки, сальники и тому подобные вещи, чтобы нигде ничего не бежало. Очень много Китая, очень много подделок. Что Китай, что подделки не ходят, естественно же. То есть оригинал Made in China, прокладки, все вот это такой бред. Такое говнище, если честно. Муфты, цепи, все это тянется. Клапана ВТ не работают, муфты тоже клинят. То есть прокладки бегут, сальники бегут. Ставить это не стоит. Большая опасность, конечно, самая вот эта вот запчасти. Давайте послушаем снаружи, да закончим. Опа! Работает ровненько, работает тихо, испаряется то, что брали выпускной коллектор руками. Ну а так, красота.
На этом можно заканчивать серию. До новых встреч, до свидания. Очередной автомобиль у нас готов. Обслуживайте свои автомобили вовремя и качественными материалами. Качественный бензин, все будет нормально.